свои вкусы. Фанки-манки. О, хорошо пошло. У меня вкус личи и Пиписьки. личи и питахая. Crazy. Йоу, crazy. Не просто фанки-манки, а приставка crazy. Вкус кактус лайн, друзья. Итак, чин-чин. Вообще-то прикольный. Ну, такой, кто любит покислее. Что могу сказать про второй напиток? Когда-то пил я напитки с кактусом. Характерный привкус. Лайн дает такую чуть-чуть реально кислинку. Неплохо. В принципе, мне даже нравится. Но я думаю, он был бы гораздо вкуснее, если он был охлажденный. Мы его носили день в жару в сумке. Оценочку ставлю 8 из 10. Хороший. Куплю еще раз такой. Солидарен с мнением Алины. Мне кажется, я всегда ставлю 8, независимо какой напиток я пью. Поставлю даже 8,5 из 10. Мне понравилось. Охлажденный был бы 10.